Эх, нихуя себе. Проваливается в проводе. Ничего страшного. Вот победа напротив канатки. Ой, я говорю, какая, мамочки родные. Сейчас, Миш. Ой. Господи. Тихо. Тихо. Когда наш с тобой мир возник и при свете дня, и в тишине ночной ты рядом со мной. Не меняйся никогда, ведь ты мне нужна как воздух и вода. Не меняйся никогда, ведь ты так сильно нужна мне. Вообще ебанутая дорога, блядь. Да, там, блядь, короче, едешь, если на скорости в поворотах ходить, блядь, там пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ебан. Сука. Ёпта. Ёбаный в рот. Четвертый, 44-й подходит на стрелку. Хочет, наверное. Да ну, не знаю, что она хочет. Я Вероника поднялась, я говорю, Вероничка, погуляешь с ней? это было? Оба, есть. Пиздец. Это как так? Ну вот это виноват. 605. А это Офигеть. 600, успокойся. Да не, я зафиксирую. Блядь, урод ебаный, а! Данюша, отсюда близко не подходи. Офигеть. Просто.
машина бензиновая. Я говорю, ну хоть это тебе повезло, что машина бензиновая. Оп, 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 оп. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вызывать, пиздец. А какой номер? Ебаный рот, блядь, а? Это ж надо так. Файл защищен. Лежал этот, блядь, тёшки, сука! Баран ебаный, сука! А? Сиди, уходи в сторону. Или сидели в сторону. Ебать! Воу-воу-воу-воу.